воровали в э, Учитывая то, что куда человек должен идти, это монополия. Зарплаты, которые предлагаются в МАУ, уже порядка 30% меньше, чем у авиакомпании в люди не хотят идти на то же самое, зная о том, что может быть с авиакомпанией МАУ самое, что было с аэросвитером. Поэтому э, говорить, что МАУ нас просит, такого нет. Позиция Мау такова, что вы хотите, приходите, мы будем рассматривать. Причем каждый работник рассматривается буквально под микроскопом. Я знаю, что ходили люди, которые имеют отношение к профсоюзным организациям Расвид. И о и всех информация уже дана Мау. Кого можно брать, кого не надо брать. Слухи о том, что якобы какие-то третьи лица вмешиваются в деятельность авиакомпании Расвид. По моему мнению, не имеет никакой под собой основы. Если бы на авиакомпанию и конкретно на руководителей и хозяев авиакомпании кто-то давил, я не думаю, что на протяжении прошлого года они бы не увеличили на 26 позиций полеты в другие города, то есть увеличили количество рейсов. Рейдерские захваты компании. Это маски шоу, это доведение налоговой это уголовные какие-то элементы и так далее. Этого всего никогда не было и даже близко. А что мешало господину Коломойскому с 94 -го года, когда он пришел к руководству компании, выполнять коллективный договор? выполнять те законы Украины, которые есть. В конце концов, на данный момент 5600 пассажиров не может получить компенсацию от Росфита. По вашему мнению, что происходит Искусственная банкротство компания. Банкротит и вы Да. Для того, чтобы вывести все активы в МАУ. Таким образом, мы уничтожим все эти санитарные. становится монополистом на рынке. Компания будет вам диктовать, по а чем будет стоить этот билет. Производство практически свернуто. Если еще месяц назад авиакомпания выполняла 30-40 рейсов в день, то сегодня это один или два. То есть все сидят дома в ожидании увольнения. В МАУ ходили? А, в МАУ, да. Ходили желающие устроиться в МАУ. А, крайне субъективное восприятие наших работников. Скажем так, даже пренебрежительное. Знаете, ну что, пришли проситься, то есть в таком контексте. Нас там не ждут. А с руководством вы общались, говорили, что вам вроде бы запрещали эту акцию сегодня? Вы знаете, вчера приглашали на встречу руководство а компании. Оно очень боится против наших, оно очень боится наших действий, Она очень боится возбуждения уголовных дел была такая личная просьба отказаться от акции потому что авторитет потому что семья то есть генеральный директор на сегодня не озабочен тем что завтра 2000 человек останутся без работы и 2000 семей также останутся без средств существования он думает о своей репутации он думает о своей семье дайте наше небо!